Это период 2014 года, ямпольский блокпост. Именно тогда здесь были ожесточенные бои, велись, и огромное количество погибших с обеих сторон, как со стороны ДНР, так и со стороны украинской армии, были погибшие. Поэтому сейчас мы утверждать не можем, к какому именно роду войска они принадлежат. Наша группа прорабатывала данный участок и обнаружили, что имеется блиндаж, который полностью засыпан. Его сверху не было видно, что это вообще блиндаж либо какие-то сооружения. Мы вскрыли вход и при входе в блиндаж было обнаружено тело человеческие останки. Конечно, войня была тоже жестока. Ну и в

воронка разорвалась, разорвался снаряд, примерно может 100, 120, 122, и вот это все частично, эту вот, всю часть засыпала, и блиндаж весь засыпан был, его не было вообще видно. Он целиком был засыпан, и вот мы прощупывали, вкапывались, и в итоге мы обнаружили тело здесь. Здесь сделано все четко, все правильно. То есть можно сказать, что здесь опытные люди делают? Да, я думаю, это люди уже, которые не раз строили фортификационные сооружения боевые. Которые ну, имеют сведения о том Как это делается И как правильно стратегически их здесь Расставить Мобильный телефон Раскладушка Вот это, понял Два патрона Там один на входе у него в кармане И mm. Уже можно сказать, что это не Гражданский Ямполя Это уже третья локация И благодаря Действиям полиции оперативным нам удается прорабатывать участок максимально быстро и эффективно. Эти останки будут направлены для проведения экспертизы и выделения профиля ДНК в городе Днепропетровск. После установления профиля ДНК будут установлены родственники, возможно, и определено личность человека.